чтобы посмотреть на парад вышиванок, посмотреть, что тут есть такое интересное. Мы оделись по, по, по национальности, чтобы все подходило. Вышиванки одели. Для начала праздник нравится. Хода, конечно, мне казалось, будет побольше людей, но, ну, наверное, это только начало. Там подходят уже возле сцены. Смотрел на патриота, красивые костюмы, думаю, будет интересно. Дорогие лазовчане, лазовская территориальная громада, дорогие гости, сегодня мы с вами празднуем день рождения нашей независимой суверенной страны. Сегодня слова единство, национальная гордость, патриотизм для всех нас звучат совершенно по-другому. Цена сегодняшних событий, в которых город Лозовая принимает самое непосредственное и активное участие, к сожалению, есть и тревожное. 300 человек выполняют воинский долг, а то на Донбассе. 65 человек уже дома демобилизованных. К огромному сожалению, 5 человек никогда не будет вместе с нами. Я хотел бы особо обратиться к людям в военной форме. Низкий вам поклон за то, что вы даете нам право, право городу жить трудовой жизнью жить мирно, воспитывать и рожать детей. Дорогие лазовчане, сегодня для нас, для всех слова единства должны звучать, наверное, очень актуально и очень, очень тонко. Только от нас и от каждого из вас зависит, в каком городе, в какой стране мы с вами будем жить. Я хочу вам в этот день высказать слова искренней благодарности всем и каждому в отдельности за то, что мы с вами делаем в нашем городе. Я хочу от себя лично, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета пожелать нам всем мирного синего голубого неба, воплощения цвет нашего флага. И я хочу вам пожелать добра, достатка пшеничного поля, Равнозначного цвета нашого українського флага, з праздником, дорогі лазавчані, мирного неба нашому городу над нашою головою. З праздником! у зв'язку з 25-річчям виводу радянських військ з Афганістану і до Дня Незалежності ми отримали державні нагороди воїнам афганцям. Шановний Сергію Федоровичу, просимо вас вручити державні нагороди. Запрошується Борзьонак Олександр Григорович. Гонтар Іван Миколайович. Днем народження моя держава. Святом тебе добрим і святим. Нехай лине не завжди тільки добра слава про мої країни звідусіль луна. Над землею сонце встало, путь дорого сіяло, добрий ранок, Чорне море, добрий день Карпатські гори, над землею пісня лине. Це для. Продаем продукцию собственного производства собственной пасеки. Мед продаем, это основной продукт. Но так как у нас мед на сегодняшний день слабо покупается, делаем расширение, так сказать, нашего ассортимента для торговли на ярмарках и продаем все, что дает улей. Оказывается, в улье ничего выбрасывать нельзя. Прополис, это является анти... натуральным антибиотиком, убивает практически все микробы. За миллионы лет пчела выработала такие ферменты, что ни один вирус к ней не приспосабливается. Также у меня есть подмор зимний пчел. Это делается спиртовая вытяжка, водный отвар или масляный раствор, лечение артритов, ревматитов. Также есть вытяжка спиртовая из восковой моли, вредителя сот. А это лечит очень сильное лекарство, туберкулез, сердечное, давление очень хорошо понижает. Ну и также для красоты, для эстетики делаем натуральные свечи из натурального пчелиного воска. Вот основная продукция. Еще у нас, так сказать, звезда моей коллекции это пытный мед в народе медовуха, медивка, медок. Это натуральный напиток древней Киевской Руси. Если у нас на востоках стран произрастает виноград, и там натуральное вино ценится. Но там, где более суровый климат, там виски, то есть вот эти все скотчи. А Украина славилась своими медовухами. Берем мед, растворяем в воде, добавляем винные дрожжи, сбраживаем и в погреб на выставку. Это самый простой классический рецепт. Если вы хотите, чтобы у вас было немножко разнообразие сортов, можно бросать вишенку, виноградик, калину, шиповник, то есть все, что вашей душе пожелает. Также можно делать вытяжки трав и соединять, дает очень оригинальный рецепт. И на сегодняшний день у меня самый лучший сорт, это березовый сок, сброженный с медом и добавлена вытяжка трав, вермутовский рецепт 20 трав. Стараемся, делаем, вот смотрите, делаем такие вот патриотические значки, вот как такие покупается, это? покупается. сейчас э, хорошо стали братье э, народ у нас интересуется мы гордимся своей родиной вот такую вот куклу я делаю неделю э, делается она из э, синтепона наполнитель синтепон э, с, э, обтягивается капроновым чулком и потом ниточками, иголочкой все вот набирается, втягивается. Ну, одежда шьется отдельно все. Глазки делаются, вот тоже, видите, такие вот проникновенные глаза. Такие нигде не купишь, это все делается вручную. Ну, уже где-то лет 6-7 я занимаюсь созданием авторской бижутерии из натуральных камней. И вязаны. Вот вязаные тоже у меня есть игрушки, как вы видите, ожерелье, натуральное дерево, хлопковые ткани, я люблю все-таки натуральные материалы, которые очень легко носятся и людям нравится, и мне тоже. Ну, вышивается ⁇ это хобби наше. Это не заработок, нет, это работа для удовольствия. Вышивается в свободное время от работы.

Я была тут, ну, везде. Очень хороший святой день для сегодняшнего нашего, для нашей краины. Ну, очень праздник понравился. Сегодняшний день очень многое значит для нашей страны. Для, для нас это своего рода уже как бы традиция. Там На даний момент ми малюємо в синьо-жовтих тонах кольор України. Це герб, прапор, квіти, переважно ромашки і соняшники. Сьогодні Лазавська територіальна громада, села завчання, приїжджає, і гості празнують один із важливих державних праздників День незалежності. В нашей родной стране 24 года мы переживали разные исторические события, в том числе и городские. Я хочу в этот день горожанам низкий поклон за высказать, за трудовую деятельность, за то, что город живет мирной жизнью. И это зависит от каждого из нас отдельно и от всех вместе. Хочу от себя лично, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета пожелать всем горожанам, э, детям, молодежи, людям пожилого возраста уверенности в завтрашнем дне. Хочу искренне пожелать мирного, голубого неба над нашими головами. Успехов, здоровья крепкого, всего самого доброго, что определяет наш город в завтрашний день. С праздником дорогие лазаряне чтобы у них все мечты сбывались, и они на всех конкурсах и все попробовали. Чтобы приятного просмотра. Я буду украинцем.